Иду на свое место, где всегда жгу костры. Буду на себе проверять клещей. Да и вообще прививку себе поставил. Вроде бы нечего бояться. Ой. Ладно. Место мое немножко изменилось. Столик кто-то сломал. Я потихоньку вот этот пень, на котором крепилась вся конструкция хорошего стола, просто сожгу. Порядок я себе уже навел. И вот здесь я буду жечь костер. Место безопасное. Небо не разделяет нас. Все живем на одной планете Земля. Хочу сказать, хочется крепкого мира. Жить без войн. Взял с собой саперскую лопату 1985 года, нож и мой новый топорик томагавк. Уже испробовал. Вроде бы рубит дрова хорошо. Сегодня буду рубить им еще. Вот такой вот баллончик против клещей и насекомых. Я его встряхнул. И надо побрызгаться. Особенно вот надо ноги побрызгать. Рукава. Ну и так далее. Здесь будет у меня маленький костер. Сегодня я буду жечь костер мой в этой ямке. Это будет безопасно. Бечевку поджег, она горит и горит. Я ее толкаю в бересте ниже. Только надо маленько ее распушить, чтобы она лучше загоралась. Тяжело разжечь костер в сырую погоду, когда изморозь зимой. На мой взгляд, спички это самое лучшее. И разные всякого рода розжиг. Летом можно баловаться, по-всякому пытаться, через кресалы и через вот эти вот всякие приспособления там. А зимой я не знаю. Я не так часто хожу в лес, чтобы все это настолько прям четко уметь. Хотя надо экспериментировать, придумывать что-то. У других получается, значит у меня получится. Вот попробую вот это вот разрубить. Я же пытался, и у меня получалось. Топор я взял каленый. Вроде бы неплохой.
именно для леса. Сухая, но еще не совсем сгнила. Не получается. Но можно применять. Костер мой разгорается, он будет еще больше, появятся угли. А сейчас я покажу, что я с собой буду брать в лес, когда буду уходить дальше. Да, я хочу шумовой пистолет, но он дорогой. Но пока есть другие средства для шума, чтобы сделать такой резкий хлопок или еще что-то. Вот сама она дешевая, а вот эти заряды все дорогие. Вот он шумовой, есть сигнальные, а есть и для самообороны. Выстреливается порошок, едкая смесь. Тоже капсуль. Я считаю, что в лесу она поможет. Смотрите, что я сейчас вам покажу. Лесные жители. К теплу идет, к костру ползет. Вот. Следующее, что хочу показать. Стробольная шумовая граната. Ни разу такую не использовал. Как-то взрывал только на горохе, но бьет очень сильно. А главное громко. Ну, я вот думаю, что в лес можно брать вот такой жгучий перчик. Хочу струйных взять несколько штук. В один карман положил, в другой. Всяко пригодится. Мало ли что. И он тоже распыляет такую неприятный такой запах. Может быть, даже зверь не понравится. А вот еще одно средство. Звучит хорошо. Такой звон стоит. Классный. Я его купил на ярмарке мастеров. Растение. Можно его рассмотреть, увеличив любое насекомое. А можно с помощью увеличительного стекла попробовать разжечь костер. Вот лежит у меня огниво. Ну и пусть лежит. Беру его с собой. Может быть, тоже пригодится. Вот настрогал маленечко с него же. Пыль получается. Сильнее ширкнул. Она заискрилась, прогорела. Можно разжечь костер с помощью той же бечевки. Или еще чего-то. Ваты. Думаю, что пригодится. А вот разжечь костер с помощью кресала я еще не пробовал. Думаю, к этому подойду. Ой. Ну вот. Купил вот такой томагавк. Не знаю, насколько его хватит. Конечно, любой нож, любой топор надо подтачивать. Но пока я вроде бы считаю, что это хорошо. Нету сколов.
таких сильных зарубок и прочего. Лезвие острое. Вот сейчас смотрю, думаю, а что это такое? А там просто грязь. Вот и все. Мне вообще нравятся такие вещи. Как бы говоря, что не было в руках, ко всему нужно относиться как-то серьезно. Что пневматика, что топорик, что нож. А то можно его себе и в ногу воткнуть. Так вот, нечаянно. Что я хочу сказать? Скажу привет Мишане из Мариэл. Я найду те камешки. Обязательно хочу вложить туда красивый хрусталь, горный хрусталь. Без этого не почувствуешь Урал. Есть камни с мхом. Когда мох высыхает, он как бы становится рисунком камня. Вот такой тебе найду. А вот насчет кресала, я не знаю, надо узнавать про все это. Самому интересно. Я никогда еще не добывал огонь с помощью искры. Ну, можно бы сказать, что первый, который может меня вдохновить. В лесу всегда хорошо. Будем учиться выживать у других, более опытных людей, более сильных и более отважных. Им подражать. Всегда надо брать пример с более уверенных людей, более сильных, но правдивых. Вот вроде бы так рубил, а может быть надо под углом рубить, так будет легче. И замах надо делать посильнее. Но меня убеждает то, что древесина твердая, а когда я рублю, по топоре нет засечек. Мне это радует. А то, что я не могу разрубить его сразу, это ни о чем не говорит. О, гнилое. Ладно. Рубить-то мне его неохота. А ведь показывают еще, как они его щипят. Тоже интересно. Как-то по-разному пытаются расщепить. И вдоль, и поперек. Костры-то ж, говорит, вон какие большие. Ладно, получилось. Только неохота в землю ударить. Вот сильнее ударишь, и он уйдет в землю. А чё жалеть? Для этого и покупал, чтобы рубить и рубить, чтобы он работал. А дома-то лежать может что угодно. И топор с мягким железом, не каленый. Ой. Ладно. Вот это я хотел посмотреть, как он рубит. Вроде получается. Когда я был с пневматикой, я старался группироваться в линию. А если у меня в руке топор, значит я буду группироваться, как говорится, на устойчивость. Подсяду
И в любой плоскости мои ноги будут закапываться в землю. И размах на размах, как можешь, как умеешь, как получается. Лишь бы только он не пошел в тело и в ногу. Не получается. Да и ладно. Вот я про что говорю. Можно таким тренироваться топориком. Да любым можно. И гвоздодером тренироваться, и молотком. Да чем угодно. Вот саперская лопата. А чем оружие хуже? Заточи ее. Главное, чтобы закрепиться в себе, не упасть. И рубить можно, как катаной. Эти самые движения повторять. Вот что интересно. В жизни много интересного. А костер жечь еще интереснее. Хорошо, да? А все-таки хороший ты мне совет дал, Мишка. Вот взять вот эту самую пилу, как она там называется, лучковая, она собирается, разбирается. Принести ее можно в лес, как говорится, в чехольчике. В лесу же собрать, напилить дров беззвучно. Ну, вот этим топориком небольшим наколоть. И вот жги костры. А лопатка, она, конечно, помогает где-то подкопать, что-то присыпать. Ведь не всегда под рукой вода. Да и вода, она бывает настолько нужна, что я ее жалею. Не всегда вода. Вот так вот водой заливаешь костры. Я сегодня не просто пришел в лес, хочу мясо пожарить. Сделаю шашлык. Он же готовый, но мороженый. И вот я сейчас пожгу побольше, чтобы были угли. И испеку. Надо домой унести, угостить. Так что не один я. Что мне нравится, что топор с чехольчиком. Это тоже плюс. Вот уже 2 раза с ним в лес ходил, и он до сих пор еще острый. Надеюсь, что он будет всегда острым. Ну как сказать всегда. Все равно когда придется точить. На рынке, на базаре таких я не видел. А в магазине таких вообще нету. Только на заказ. Сегодня я пью кофе. Котелка у меня нету. На костре заваривать чай не буду. А вообще хочется пойти в лес. Вот сейчас подымется вся трава. Листья станут уже большие. И можно будет идти. Хочется с ночевой палатку поставить. Как-то немножко отгородиться от всех, от всего. И просто отдохнуть. Лес, он хорошо лечит нервы.
горячий. Как красиво. Мясо-то с собой взял, оно похоже целый кусок. Я-то думал уже как шашлык, да нет вроде бы. И вот мне сейчас нужно будет его нарубить. А как нарубить и где вот эту площадку я подготовлю. Не первый раз так делаю. Вот. Ой. Ладно, маленькой площадки хватит. Как получилось. Первый раз вот так вот. Обычно, если я куплю шашлык, так он раздельный. А тут получилось, что это не шашлык вовсе. Ой, отлетает только в сторону. Да и рубить надо маленечко точнее. А не получается. Ну и ладно. Такой из меня мясоруб. Ну что, не пожарю, домой несу. Чё ж там, может быть, не получится у меня сильно такой пир, как я хотел. Аж все поджарить. Тут еще кость идет. А топорик вроде бы вот пришлось испытать на всем этом. Ведь я же не планировал мясо им рубить. А получилось. Да и постелил вроде бы все. А все равно в траву падает. Ребрышки. Ничего, листву мы уберем. Земля она чистая. Ну, что-то выберу. Потому что все равно хочется немножко мяса попробовать. Ну, я и даю. Вот тебе и да. Руки испачкал. И видеокамеры неохота заморать. Костер горит. Вот. Были витамины. Я сюда сделал спички. Вроде бы закрывается, пускай не герметично, но ладно. Тем более в целлофановом мешочке. Для первого раза пойдет. А вообще хочу хороший такой кейс для спичек, чтобы он закручивался и туда не попадала влага. Вот так вот даже можно. Не видно пламени. Вообще, наверное, надо подзаправить. Нет, есть пламя, но его просто не видно. Я вначале включил, думал, не горит. Нет, горит.
Вот такая вот диковинка. Тоже для розжига костров. Или прикурить. Вот. А небо становится другим. Оно меняется. Вот она, мое костровище. Я, наверное, сегодня сделаю гриль. Нашел железо, закопанное в траве. Хорошо. Хорошо. Если бы вы знали, как мне хорошо. И клещ может проползти по лицу. И не знаешь, где его можно найти на себе. Но все равно хорошо. Воздух такой теплый, а ветер прохладный. И тепло от костра. Здесь такой жар, такие горячие угли, столько сжег дров. Вот что значит выходной день. Порой думается еще так. Если нет времени провести лучше, то лучше у костра. Купаться еще рано, на озера еще рано. Я плохой рыбак. Как говорится, горе рыбак. Ну, наверное, когда-нибудь рыбалку на своем канале покажу. Обязательно покажу. Есть с кем порыбачить. Руки маленько вымыть.
что жирные. Не знаю, что получится, но что-то получится. Сказать правду, а пахнет вкусно. Думаю, что, наверное, придется тоже придумать. Что-то придумать, чтобы не просто на шампурах жарить мясо, а просто сверху положить и все. Перевернул с помощью шампура. Ничего, вроде бы руки не обжег. Не знаю, как еще придумать, когда ничего нету с собой. А если дальше бы ушел в лес, все равно пожарил или сырым бы ел. Все-таки что-то надо придумать. Нету, найти. Уже больше 2 часов в лесу. Пускай жарится. Пускай сильнее жарится. Весь жир выкипает. Надо же было так ошибиться. Вроде бы в рассоле все, я и подумал, что это шашлык. Оказывается, не шашлык. Буду повнимательней. А это, наверное, уже кусочек готовый, можно попробовать. Ох, как низко поставил видеокамеру. Так, а где у меня? Что это? Ай. Здесь мясо, я его прикрыл. И самое интересное, что не мухи вьются, а эти пчелы. Видимо, надоело им нектар собирать. Решили попробовать и мяска. Да. Классно. И соленое, и специи как раз все. Лежал долго, видать, пропиталась. Единственное, что мне не нравится, когда добавлен уксус. Перчик побольше.
Чехол от шампуров. А шампура вот такие грязные. Придется мне сейчас их поскоблить, помыть. И лопату мою тоже придется помыть. Моя тень. А вот на этом месте я жег костер. Здесь вообще один пепел был. Теперь сверху земля. Если люди перестанут жечь костры, здесь вырастет трава. Вот, придется почистить их. Шампура. А то не знаю, куда их положить. Пускай они будут немножко обожженные. Ничего страшного. Зато чистые. А домой приду, с содой помою. Тут еще надо протереть их сейчас будет. Всегда присматриваю такие вещи. Вот маленько покоцал чехольчик, но все равно он здорово пригождается. Не надо шить, что-то там придумывать, заворачивать. Аккуратненько положил и пошел. Воздушку я ношу в хорошем чехольчике тоже. Мне нравится. Вроде бы зачехлил и пошел. Ну, пацан маленько длинноватый. Чуть-чуть не хватает длины. А вот PCP Альфа Доберман я не знаю, как носить в лес. Может быть, просто завернуть что-то или в рюкзак. Ну, там что-нибудь придумаю. Не так уж далеко до леса, чтобы переживать. Есть такие места, где люди вот купят пневматику, а стрелять негде. А ведь в законе прописано, что в местах отдаленных от человека, чтобы люди не ходили. Или в тирах. Вот я сегодня сидел у костра. Даже человеческий голос не услышал. Хотя недалеко ушел. А если вот дальше уйду, там вообще ни одной души. Никого. Если в горы уйдешь, там куда-то к сопкам, да, там люди. Но горы они зовут. Я не знаю, кто как думает. Горы это такая красота, видеть скалы. Это божественно. Вот у меня друг Мяси, он альпинист. Он знает других альпинистов. Я, конечно, как-то это не понимаю, это вообще тяжело. Там нужно много снаряжения. И когда я его смотрел, это такие деньги большие. Все надо предусмотреть, все надо понимать. Очень тонкая наука выживания. Как надо поставить палатку, как ее закрепить, чтобы ветра не сдуло, а там уже на высоте. Либо маска нужна, специальные очки, либо специальная мать, чтобы не обжечься. Небо синее-синее. Вот мы были на Алтае. Как ниндзя ходил. Вон какая вода журчит. Какие клещи. Как он выглядит. Трудно подумать, что эти штучки могут быть опасны. Ползет и ползет себе в свое удовольствие. Вот я сейчас снимаю обыкновенный уральский лес.
Есть, конечно, места, где вообще трудно пройти. Под ногами камни. Копнешь, а там глыбы. Ну вот я хочу спросить. Наверное, Мариэл такие же леса, да? Или там другие леса? Вот когда я смотрел видео от Мишани, вроде бы такой лес. Вот прям такой. Я знаю, что он посмотрит мой фильм. И хочу попросить его вот что. Ну, вот эта вот пила, что он показал на видео, она в чехольчике. Можно ее развернуть и собрать? Ну, просто посмотреть, как она собирается и разбирается. Я, наверное, закажу такую, потому что в лесу все-таки нежелательно стучать вот этими топорами, тесаками. Нужно все делать тихо.